Всем привет! Хотел показать, как я отремонтировал микроволновую печь. Это Samsung ME 711 KR. Короче, остановилась она у меня, что-то перестала работать. Разобрал я корпус. Корпус это там разбирается очень просто. Опять саморезал. Короче, думаю, мастерскую нести. Кто его сколько там заломят цену. Думаю, сам сначала посмотрю. Может, что-то сам и сделаю. Короче, посмотрел, что я подумал сразу. Нашел и предохранитель вот такой. Думаю, скорее всего, что он. Получилось, что реально он. Снял его, прозвонил, взял тестер, прозвонил его. Оказалось, предохранитель. Короче, поехал в электромагазин. Думал, там найду такой предохранитель. Что-то не оказалось его. Я думал уже впаять с провода, просто сюда перемычку бросить. Потом я увидел вот такую интересную старую пробку 10-амперную. Здесь 10-амперный предохранитель стоял. Думаю, а что, куплю я пробочку такую, да и все. Выйму с него предохранитель 10-амперный. Он, конечно, немного толще, чем... там не особо. Вот я уже поставил новый. И вот этот. Он не сильно отличается там немного. И вуаля, все заработало. Пробочка вот такая стоит 6 гривен у нас в магазине. Я посмотрел тут еще, какие проблемы могут быть, мелкие такие даже, я бы сказал бы. Тут стоит 3 таких микрика на открывание двери. Я думал, может они тоже один, вот он, как его показать. Сейчас сфокусируется, когда я закрываю крышку. Опа, нажался микрик. И их тут таких микрика 3 штуки стоит. Зачем их 3 поставили, не знаю. Вот еще 2 внизу маленьких. Сейчас. Вот это он чуть-чуть не доходит до него. Вот так вот прямо микрик 1. И еще снизу еще один черный. Зачем их 3, я не знаю. Такие вот дела. Обошелся мне ремонт всего лишь 6 гривен. Можно было бесплатно сделать, я же говорю, что просто с провода пару волосинок вытянуть, сюда впаять их, и вся проблема. Это мне еще знакомый где-то принес. Где-то нашел, он не знаю, где он нашел их еще. Это, какое сечение провода можно было впаять на силу тока. Я обошелся, я же говорю, ремонтом в 6 гривен. Все. Всем спасибо за просмотр. Пока.